На крышах, вот, начали мигать, да? Видим, да. мигать. Это означает о том, что срабатывает дымофон, начали высасывать дым. В это время люки открываются, дым выходит в воздух. Это кто высасывает? Кто это? Это имитация. А это говорит, на каждом поди, в каждом доме на лоджиях есть пожарные вещи. Люди-то, бывает, что уберу лестницу на 15 этаже, ни в коем случае нельзя. Пока захламлять и убирать лестницу, которая есть на лоджиях. Потому что пожарная лестница у нас, машины пожарной поднимается на высоту 10-этажного дома. А у нас бывают. Ну, это тоже имитация а как бы. 20, да. происходит людей, как бы... Для спасателей мы сами должны эвакуироваться на этаж пониже. Понятно, ребята? Но Опять же, чтобы вы знали, когда пожар, то все дома обесточиваются, то есть, то есть от, электро... от электроэнергии. Поэтому, если вдруг такое случится, вы в лифт не должны в комнату случае заходить. Почему? Потому что а, вы зашли что в лифт, лес... он, он заглушился, все а а лес... вы все лес... застряли, лес... А если вы зашли, все. ну лифт обычно не не может такого. Но все бывает, понятно? Поэтому закрываем органы дыхания. Что делаем? Да. забираем с собой домашних животных. Правильно? Чтобы они не пострадали. Да. Вещи? Да. да. Ну, это должно быть быстро, быстро, быстро. быстро. Понятно, да? Понятно? Понятно. Сейчас мы вам покажем фильм. Это макет.